Привет, друзья! В общем, несколько слов. Ну так, в общем, для личного архива и так, в общем, может кому-то пригодится. Ну, я бы не сказал, что я очень там опытный турист, да и вообще нифига я не опытный турист, там ходил в юности в походы. И так, некоторые моменты подчеркнул, вот, в походы вообще куда-то на вылазки, вот как сейчас решил выйти, давно не ходил, абсолютно давно. Сам никогда не ходил, на самом деле. Вот. Ну и нашел классную поляну, прикольную, тут вот такие вот места. Надеюсь, видно. Прикольные места. Насколько на телефон хорошо видно. Такая вот полянка. Но я на самом деле здесь и хотел несколько слов рассказать э, про палатку, про место для палатки и костер. Ну, это на самом деле важно, потому что неоднократно вот палатку важно поставить, потому что важно поставить правильно, в правильном месте. Ну, я, наверное, ну как, место вроде нормальное, но не сказать, чтобы очень правильное. Вот в данном случае, но удобное. Так, что-то не вижу из-за солнца. А, удобное, потому что здесь вот можно развести костер в этом месте между камнями. И это лучший вариант, чтобы там, ну, в принципе, от того, что вы разожжете костер там на земле, ничего плохого не произойдет. На следующий год там тоже трава уже, наверное, появится. Вот. Но в идеале, если есть такие вот места, камни, то можно разжечь между камнями, это будет вообще хорошо. То есть природе там абсолютно никак не навредите, если беспокоитесь по этому поводу. Вот. А по поводу палатки, вот здесь такая вот трава высокая. В идеале, если возле реки мы где-то, или там, где есть камыш там и так далее, мягкий, мы просто режем камыш и кидаем там камыш, там аир или какую-то другую траву. А в данном случае, ну, ничего нету, но есть высокая трава уже достаточно, сейчас конец мая. Вот, и вот так вот она проминается, аж я нарезал травы, вот здесь примял, получается, она приминается, в данном случае, если высокая трава, просто приминается. И дальше, ну, обрезал траву по периметру, обрезал и тоже накидал туда, и такой матрас получился. Поэтому будет мягко, коврик у меня не очень такой хороший, и поэтому вот хороший вариант такой. Нужно следить, чтобы не было ям. Один раз я спал, поставили палатку, и я спал в яме. И я нифига не выспался, проснулся рано утром, потому что вообще невозможно. На кочке буквально, то есть куда-то поясница, там, то в поясницу давило, то куда-то еще давило, не мог нормально лечь. То есть нужно следить, чтобы местность была ровная. Но в идеале где-то вот бугорок небольшой, чтобы не затекала вода, если дождь пойдет. Но уже если поставили в месте таком ровном или возможен дождь, то лучше обкопать просто, сделать маленький такой траншейку маленькую, и все, и вода не будет попадать в палатку, к палатке. Вот. Ну вот, в принципе, и все. Вот места возле камней. Это классные места для костра. Тут еще камни есть. Вон. Ну, там понятно, тут вода даже есть. Дождь был ночью. Вот такие вот места интересные. А вот и дрова. Ну, сами лежали, вот и пойдут на костер.